Давайте. Пакет обязательно. 73. Це ж сьогодні неділя, так? Да? Сьогодні воскресіння, нікого нема там, крім мене. Хоч би водички їм хтось доливав. Буває, доливають їм водички другі. Крім постійних. А буває, а було так, що і не було водички. Скільки ви говорите, дні? 73,50. 73,50 сам буде вам на я І -то 119 гривень. Приют. А, це третій гривень. Залишок вообще 394. Це чого? Бонусы. Бонусы. це залишок. Воно по чуть-чуть буде по -чуть, по -чуть показуватися. Так. Да. А сейчас только можете 50 гривен сюда спасати. А я нічого не поняла. А що це за залишок? Вот это а ваши ваши бонусы. Бонусных баллов, то есть денег у вас 394 гривны. Да, то давайте. А... Вы давайте. Вот так, а... Выдать я их не могу, и выдается всего лишь только 50% от баллов. У меня посылка вот, а сегодня... для вашего мальчика, только я вам ее не отдам, да? Ты выдался этот мультик? Да. Вот сейчас, сейчас вот 102 гривны, смотрите, камплаки. И списать мы можем, то есть 50%, это 50 гривен 96 копеек. Давайте, что-нибудь списываем, что, пишем, что не спишем. я чек запомню, буду смотреть. Ну, я... можем списать 2 гривны, тогда будет 100. Или вам как удобно? Неудобно. Или можем списать 50 гривен 96 копеек? Давайте, пишите, что хочется. 50, У меня 50, электронная 90, оплата, 60? да. Ну, 50% списаем. Давай. Вот, 51 гривна 4 копейки в оплате. Даже спрей до завтра. Да, потому що я как? Я выбираю из хорошего самые что... Потому что все одно не кушають, понимаете? Они все одно кушают, що это с яловичиною. З Говеджо. Господи, це на каком? З Говеджо. Говеджо, перогади. О! сейчас ми рассмотрим. Тут мені казали, де-то записане бали. А, це бонусных баллов 350. 58 копеек. Ага. Вы QR можете и в своем кабинете. Сейчас мы это сделаем. Вот это плохо, что у вас пишется полностью цена. Да. Указана. Не та, что на витрине. Вот это неудобно. Вот это она путает из-за этого. Вот такой холодильник. Это наволочка, которая нам еще Алла Грин, или как правильно, присылала очень много ветошей стиранного старенького белья. Больше полторы литра воды я налил на него, на вот это, на этот пододеяльничек. И это будет такой холодильничек для них. Водичка будет испаряться. И им будет немножко охлаждать, надеемся. Кто хочет, может просто лечить даже на вот эту вот покрывалу. Ну, посмотрим, как оно им понравится, не понравится. Котики стали любознательные, раз я сейчас вот не буду смотреть, рассматривать, что это такое, папа. Им постелил и водички налил. Я вчера просто наливал воды без покрывала тоже где-то полтора литра разлила. Так что вы себе думаете? Испарилась быстро. Высохла. Вот она будет высыхать и немножко будет прохладность. До 31 градус температуры. Крошку крошку покискал. И она пришла. Кушает тоже Ну, как вам холодильничек? Присматривається, щоб присматривається. Все, малий, чого ти плакав? Чого ти плакав? Мой хороший протичек, чого ти плачеш? Чого ти плачеш, мой золотой? М -м? Степані, как тебе? Ложись. Ложись, охлаждайся. Забыл купить ей. Блин, еще и был в магазине, забили мне баки Фуртифлорочку. Ну, у нас там есть еще несколько. Я всегда стараюсь начинать покупать. Ох, пораньше. И такие баночки надо купить еще. По 110 гривен. И на сегодня была. Думаю, воды налила им. Я на косточки накидал. Телепаска Кушай Дождалась, Даже она еще бегает. Бежут, бежут. Почули, давайте, иди кушать. Ня, ня, ня. Иди сюда, кушайте. И вот вам в двух местах косточки. Хекушка, хекушка. Все, дали этим по кусочку. Они любят, чтобы им еще давали непосредственно. Итак, идем на дежурство. В прошлый раз я ходил с этим маликом на дежурство. Здравствуйте. Вы ждете свет или просто отдыхаете? А, ну лифт. Да, ну я к вам присоединюсь. Сейчас пробегусь. Я иду смотреть, чтобы собачки там на кошек мы их не нападали. В парк и чтобы всяких других хулиганов не было. А то в темноте очень соблазн дурью заниматься. А то в темноте О, все. О как. Он бьет так, аж, видите, по верхушкам деревьев. А у этой штуки, а уже один не горит, уже все быстро садится аккумулятор, быстро садится уже 75 процентов мощности. Вот это единственное. Сейчас еще там кушать кошечкам. Вот это единственное его. Ой-ой-ой, я опять наступил на тебя, выботила и маленькая моя. Но по возможности лампы штука мощнейшая. Он в макушку светит. Макушку, а луч в небо вообще уходит. Луч даже видно. Но тут рассеивается. Он луч видно аж так высоко в небо. О, как хорошо. Это только плохо, что, конечно, О, аж дальняя-дальняя сосунка от нас. А мы ее подсвечиваем. Вот, А вот наши березки И Все хорошо видно Она кушает наши киски Да, малышка? Черепашка Увидел я черно-белый котик Насыпал ему кушать Черепашка нагло пришла есть А котик Ушел Черепашечка Não, Adina.